Струны провода, дух по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шар в рукаве, и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: вроде нормально. Вроде нормально.